Итак, мы на Кипре. Димка, Леша. Они вчера руками ловили киприотских крабов. Да. Что удивительно, у всех еще по 5 пальцев на каждой руке. У Леши уже 4,5 на одной. А вот наша кухонная команда. Пока ты будешь мыть, Аня, привет. Да, если ты уже просто Сэрон. этой мочалкой Hi. каждую ты смываешь мочалкой. И можешь Peter. даже когда нальёт, Hello. каждую мочалкой, а потом посуду и... Ну а теперь покажем Кипр. Вот он такой. Вода только холодная. Я думал, что на Кипре будет. Острова покажи, они красивые. Кипрские острова. На самом деле остров называется Сайпрес. Но с холодной водой. Вот там вот Димка с Лешей руками хватали крабов, они им откусывали пальцы, на них все равно хватали. У нас вчера было 8 здоровенных крабов. Вот почти уже подняли. Вот у нас тут бравый капитан. Бравый капитан ведет. Теперь Дима крутит. А два еще на подхвате. Следующий. Тут тяжело крутить. О, он еще начал колыхаться. Ну, почти подняли уже. Еще чуть-чуть, еще метр, наверное. Молодцы. Вот это остров Кипр, на котором мы стояли на якоре. Вот, даже быки все были заняты. Вот так вот сейчас посмотрим все. Так, сейчас, упс. Куда бы схватиться-то? Вот, панорам. Вон там, туда мы тоже хотели встать, но не получилось. Там всего 4 ложечки. А сейчас там буйки есть, но мы уже уехали. Наконец-то ветер стал нормальным. Мы сейлим.
Проходите, не смотрите на меня, не смотрите на меня и проходите. Спилберг работает. Не смотри, ты не в ту сторону. Спилберг работает. Не в ту сторону нас повел. По солнцу опять. Опять по солнцу. Не смотри на меня и не маши рукой.
Мы поймали краба. Ну, пока что одного дали ему курочку, он не хочет. Он хочет на волю. Если поймаем больше, тогда отпустим этого. А если не поймаем вообще ничего, отпустим его. А то он бедный, бедный мальчик. Такой хороший. Вот, собственно, он Суши Айленд. В свое время выкуплен Puget Sound Interclub Association и передан в пользование яхтсменам. Денек-то какой! Куда? Туда, на мыс. Шаланды полные кефали в Одессу гостя приводил, и все бентюжники вставали, когда в пивную он входил. Синеет море за бульваром, штаб над городом цветет, и Константин берет гитару и тихим голосом поет. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и Тересы обожают Костю моряка. Рыбачка Соня как-то в мае направив к берегу барка, ему сказала: все вас знаю, а я так вижу в первый раз. То есть вот тут, ты говоришь, можно пройти? Сказал ей Костя с холодком. Вы интересный Нет, это не туда, я имею в виду в ту пол. дело, видите ли, в том. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и Тересы обожают Костю моряка. Не, нельзя. Проходи, а так, вот он такой скорость. Фонтан черемухой покрылся, Да нормально, я думаю. бульвар французской был в цвету. Наш Костя, кажется, влюбился. Кричали грузчики в порту об этой новости неделю. Шумели рыбаки, на свадьбу грузчики надели со страшным скрипом башмаки. Я вам не скажу за всю Одессу, вся Одесса очень велика. День и ночь гуляла с Тересы на веселой свадьбе моряка.
господа. Мы тут рулим. Да. Вы тут с рулем. Мне можно. Хоть на видео я буду, а ты меня никто не снимает. Нет, вообще никто не снимает. Привет. Я тебя снимала. Ты не снимаешь? Ну не, никто не снимает. Говорят, слишком Я страшно. тебя снимала. Ну, я с ними не спорю. Ты у меня на нескольких фотографиях есть. Идем в порт, называется Роша Харбор. Ты как делал? А? Прямо. Прям на этом острове? Нет. А куда вас? Вправо? Рулевые? Рулевые? Влево?
проходите мимо. Оп, молодцы. А вот где мы стоим, здесь все яхты, яхты, яхты. Потом супер яхта и рядом наш уродец. Леопард 40. И вот наш уродец. А рядом супер яхта. Как все жизни близко. Мы спрашивали там по 25. От 15 долларов. Что, вот одна штучка, которую ты собирал там. Мы примерно съели $500 крабов по минимуму. Видишь, это действительно two species. Dungeness Dungeness crab и какой еще? and rock. Вот, а говорят, домик Макмилланов, это вот этот вот, оказывается, такой вот маленький домик, а мавзолей у них роскошный. Да, это какие-то свиты. Целый домик можем так снять. Наглядно. Если ты богаче. Almost heaven. И вот, соответственно, это Роша Харбор, где мы стоим. Да. Хоть трафик. О, полетел. Полетел. Все, последний самолет сегодня. Завтра в 8 утра опять будут. Закат. Птичка летит. Такая вот Марина. У нас здесь первоклассное вью. Подошли дети с какой-то явно хорошей шхуны. Сказали: а у вас вью? О, это так празднуют. Надо гудеть. Да, гудеть, пап, гуди. Пап, гуди. Ой, это был папа. Это больше никто не делает. Да. Вчера делали. Ага. Так провожает солнце в порту. Собачку испугали. Вот такой вот закат. Вот сейчас мы его закатим по кино.
О! Красота. О, начинает гудеть. Надо было музыку дождаться. Ну закрывайте уши. Close your ears. Вот так провожают солнце. Ну давай. Все, солнце село на море. Все, конец. Это Limekiln State Park. Тут можно смотреть и слушать орок, не тех орок, о которых вы подумали, а млекопитающих орок, водоплавающих. Сейчас посмотрим, чего там есть. Точно так же.
Это, соответственно, Фрайдей Харбор. Так, архитектура. Кто поехал сегодня? Gallery Mystery Rising. Mr. Rising. Доктор Rising. Угу. О. Может, с медведем. А, нет, не медведь, это Mountain Lion. Давай. А куда мы пойдем? Мы выходим из порта. Из этой замечательной гавани, называется Рош Харбор. Нам здесь понравилось. Очень милое место. Все такие вежливые. Яхты красивые. Магазинчик, кафешка и все. И несколько домиков, и все. Но все очень красиво и удобно. А здесь много яхт стоит или ждут своего ассаймента на док, или просто экономят. Стоят на якоре бесплатно, а в порту надо платить денежку. Зато там вода, электричество и все блага цивилизации. И не надо на деньги никуда добираться, можно пешочком. А здесь такой вот это остров с домиками. Вон там кто-то живет. Вот здесь на байдарках катаются, вообще красиво. Идем вдоль места, где должно быть много касаток. Вот корреспонденты на месте. Привет. Ждут энкаунтер. С той стороны Канада. С этой стороны Сан-Хуан-Айленд.
Ветра практически нету. Вернее, он есть встречный, 3 узла, плюс наши 8. Вот, соответственно, 11. Касаток пока не видно никаких. Вот едем. Ищем касаток. Димка, рыбы нет, касаток нет. Еще что-то только нет. Крабы есть. Крабы есть, да, были. По 25 штук. Но вчера. Те, что вчера были, большие. Как зверь просто. Вот маяк, где мы вчера были. Вон люди, которые жаждут увидеть касаток. Там впереди какие-то лодки, которые вроде тоже уходят, ничего, по-моему, не нашли. Вот он, Dead Man's Bay. Да, а вон там Dead Man's Bay, куда мы ходили. Вчера. Прибыли в бухту, называется Whatmouth Bay.
утро ветерок, но зато нам повезло, и мы поймали буёк. Только встали на якорь, а кто-то рядом уходил и бросил буёк. Мы стали на буёк вместо якоря. Так лучше спать. Вот такая достаточно живописная бухта. Там уже материк, завтра, а на Кортес уже недалеко. Здесь завтра с утра сдаем лодку. Сегодня последняя ночь. Ходим вглубь Лопес-Айленда. Ура! Специально для Шурика снимаю кино. Вот такая панорама. Еще мы видели оленя с олененком. Во. Вот там, по-моему, Deception Pass. Сейчас посмотрим, это оно. Да, по-моему. Вон маленький. Ой, какой хороший. Maybe it was not fish, maybe it was... Да, вот он так выглядел. Это точно был котик. А я подумал, что это рыба. Уплыл. О, поплыл в другую сторону. Как быстро плавает. Он туда поплыл. Все. Вот наша бухта. Лепута. Изгиб гитары желтый ты обнимешь нежно. Струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий
тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.